Мы уже разобрали, что такое воскреска. Сегодня поговорим о сценарках. Сценарная игра — это мероприятие, которое же привязывается к какой-то линии повествования, либо, возможно, какой-то вселенной, сюжету. Оттого и название сценарка, то есть сценарная игра. Это уже более серьезное мероприятие, к которому нужно готовиться. Нельзя просто приехать стихийно там в спортивном костюме и взять аренду привода. Здесь уже есть какой-то допуск по китам, требования к снаряжению, возможно, требования к каким-то знаниям механик, правил, изучению базовика. Сценарной игру называют не просто так. Вы следуете некой линии повествования, выполняя последовательно определенные задачи и действия. На некоторых сценарных играх уже присутствует фотодопуск. Вам нужно скинуть комплект вашего снаряжения, чтобы вас допустили или не допустили к игре. Однако это правило присуще не на всех сценарных играх. Подписывайся на канал, здесь много интересного. В следующих роликах мы разберем, какие еще бывают строевольные игры.